Елена Владимировна, папе на фронт. Здравствуй, папка, ты опять мне снился, только в этот раз не на войне. Я немножко даже удивился, да чего ж ты прежний был во сне? Прежний, но такой же самый, точно не видались мы 2 дня. Ты вбежал, поцеловался с мамой, а потом поцеловал меня. Мама будто плачет и смеется. Я бежу и висну на тебе. Мы с тобою начали бороться. Я, конечно, одолел в борьбе. А потом принес ты 2 осколка, что нашел недавно у ворот. И сказал тебе: а скоро елка, ты приедешь к нам на Новый год. Я сказал, да тут же и проснулся. Как случилось это, не пойму. Осторожно к стенке прикоснулся, с удивлением поглядел на тьму. Тьма такая, ничего не видно, аж круги в глазах от этой тьмы. Да чего ж мне сделалось обидно, что с тобой вдруг расстались мы. Папа, ты вернешься невредимый, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький, голубчик мой родимый, знаешь, правда скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю вовсе не болеть. Я тебе желаю поскорей фашиста подолеть, чтобы они наш край не разрушали, чтоб, как прежде, можно было жить, чтобы они мне больше не мешали обнимать тебя любить, чтоб над всем таким большущим миром днем и ночью был веселый свет. Поклонись бойцам и командирам, передай от меня привет. Пожелай им всякую удачу. Пусть идут на немцев, как один. Я пишу тебе